У випадку із тими затопленнями, які зараз е, в російському орську, і затоплений, зокрема, і російський НПЗ, один із е, найбільших. Чи можемо говорити про те, що російська корупція тут прямо працює нам на руку? Ну, це, всього, вселенська карма. Ефект бумеранга повертається обратно. Э, природа показала ліжбище російських орст. Потому, скорее всего, это именно это, это начало. Дело в том, что не только коррупция российская, российская такая расхлябанность отношения ко всему, да и к природе в том числе, именно вызывает такого рода уже катастрофа. А это уже катастрофа, раз погибли мирные люди, это катастрофа. То есть, ну и уничтожение или остановка, допустим, НПЗ, нам тоже в этом смысле на руку. То есть природа подсветила свои моменты, ну а деятельность российских, а это прямое, прямое отношение к военщине российской. Дело в том, что нефтеперерабатывающие заводы производят топливо, в основном дизель, авиационный керосин. Ворский небольшой, ну он средний завод, большой Гомский. Вот в Омске, там один из крупнейших нефтеперерабатывающих, в Орске средний, где-то в районе 6-7 миллионов тонн по году, но тем не менее это несколько процентов к производству, то есть к переработке нефти. С одной стороны, вот такие остановки, во-первых, работа наших спецслужб по а другим НПЗ, когда идут непосредственно уничтожение, работа природы, этой вселенской кармы, еще раз повторюсь, останавливает НПЗ. Здесь двоякий эффект получается, причем положительный для нас и для мира. Первое – это то, что российская армия лишается топлива, по крайней мере, в ближайшее время будет. А второе – это то, что у россиян им придется, так как перерабатывать нефть негде, а добыча работает, потому им придется нефть сбрасывать в рынок. А сейчас цена нефти поднялась в рынке, там уже за 90 долларов за баррель где-то будет приближаться к около сотни, потому вот такого рода природные уже катаклизмы, они приведут, может быть, к остановке роста цены на нефть и ее снижению, так как российская казна сейчас как раз пополняется именно, именно вот этими дивидендами по повышению цены. Отработали, конечно, пековцы, то есть они решили поднять цену. Это как раз все, все, все рассказки просказки про сказки про капиталистический так называемый мир, управляемые процессы, то есть когда собираются большое количество страждущих заработать на нефти, они принимают решения, уменьшают объемы производства, поднимая цену. То есть такие картельные сговоры в мировые, мирового уровня, потому все эти рассказки про рынок, рынок не работает, это просто один из механизмов выкачивания денег. Зараз Росія змінила тактику ударів по українській енергетиці, і, зокрема, і наші енергетики говорять про те, що відновлення йде важче. На вашу думку, в чому причина зміни цієї тактики, що дійсно нам зараз відновитися складніше ну, Вони розширили географії ударів, то тобто, намагаються питаються вже практично все, що зв'язано з енергогенерацією та И здесь есть один момент, который, на который надо обратить внимание нашему руководству. В основном частные компании, в основном это ДТКовские компании, которые, как оказалось, чуть ли не монополисты у нас на, в, в производстве электроэнергии для балансировки. Сейчас надо не пойти на поводу у ДТК, не бросится восстанавливать их вот эти, эти тепловые электростанции, которые по большому счету дают в основном очень дорогую электроэнергию. Надо выводить на номинал работы наши энергоблоки на атомных электростанциях. Дать в конце концов начать дышать атомным электростанциям на полную грудь, так сказать. То есть, чтобы электроэнергия вырабатываемая, дешевая электроэнергия, на порядок дешевле, допустим, той же зеленой электроэнергии, которая пытается протолкнуть в рынок тот же ДТЭК, этот частник, олигарх еще один, который сидит на шее у украинского народа. То есть здесь надо не пойти на это по, -по, -по поводу, то есть передать балансирующие мощности, те, которые нужны для стабильной работы атомной энергетики, в управление самим атомщиком а и дальше полностью переложить в тяготы и лишения, так сказать, военной жизни на этого частника. Пусть бегает по Европе, судится с россиянами и так далее, и тому подобное. Нам надо оставить ровно столько, сколько надо нам для энергопотребления, причем дешевой, дешевой электроэнергии, недорогой зеленой, недорогой тепловой, угольной и газовой. И именно дешот дешевой атомной развивать это направление. То есть, если уже вкладываться куда-то в государство, так лучше вкладываться в системы сбережения электроэнергии, то есть накопления, накопители так называемые. Сейчас их уже много механизмов а на самих электро... на самих атомных станциях надо закупать, располагать эти системы накопления и в момент пиковых нагрузок добавлять мощности электроэнергии. а В момент, допустим сбрасывание этих нагрузок, накапливать электроэнергию, то есть идти по, по, другому пути. И не, не еще раз повторюсь, не повестись на, вот именно на эти стенания частников, производителей. А здесь проблема большая. Дело в том, что у нас Кабин возглавляет как раз выходит из, из ДТК шмыгать Якщо говорити ось про аналітику інституту вивчення війни, вони говорять про те, що росіяни посилюють удари по енергетиці, саме українській, через те, що намагаються таким чином відвести наші системи протиповітряної оборони подалі від фронту. Яка ваша думка? Чи дійсно це може бути ось таким задумом? это один из механизмов. То есть прямое воздействие на энергосистему – это террористическая атака в чистом виде, геноцид. Попытка уничтожить инфраструктуру для жизни мирного населения. Это именно это первая задача – геноцидная. А вторая задача, естественно, понимая, что удары по тылу вызовут отток систем ПВО в тыл, естественно, уменьшить плотность ПВО на линии фронта. То есть это, но это все-таки Вторая задача, которую пытаются выполнить России. Ось сьогодні президент України е, зібрав е, власне сьогодні була Ставка головного командувача, і він говорить про те, що обговорювали в основному Харків, і дійсно зараз основна мова про те, як захистити місто е, напрацьовували різні варіанти, але на вашу думку, все ж таки, яким чином нині дійсно місто можна захистити, тому що навіть російські пропагандисти вже прямо говорять про те, що це саме ось такий ось терористичний акт. З їхнього боку, тобто, вони намагаються таким чином, як вони говорять в своїх ефірах, зламати волю українців. Це ще одна одне проявлення геноцидної війни цієї російської нації проти української нації. Іменно геноцидний. Тобто, задача у них дійсно, і вони не бояться його ефір говорити, практично да, з кожного утюга це то слышно. уничтожить Харьков, сломить волю, задавить народ. Ну, это, это в чистом виде геноцид. Противопоставить можно только боевыми действиями, разворачиванием боевых действий в районе Харькова в сторону Российской Федерации. То есть нам нужно развернуть несколько формирований в районе Харькова, и не только Харькова, по большому счету, фронт, а весь фронт разворачивать надо. Где, правда, здесь больше 600 километров фронта, это та граница между... Украины и России. С российской стороны это три области – Брянская, Курская и Белгородская. С нашей стороны – Черниговская, Сумская и Харьковская. Вот граница между Украиной и Россией должна стать линией фронта. И тогда именно фронтальными механизмами нужно, возможно, уничтожение и российских, российских средств поражения дальнего уровня, в том числе разворачивание системы той же ПВО и начать работать по российской территории без этого никак. Пока мы не перенесем боевые действия на российскую территорию, а здесь, может быть, даже с передвижением линии фронта ближе к Белгороду отодвинуть от Харькова, там 30 километров мало, надо километров 70. Для того, чтобы можно было разместить серьезную ПВО, то есть прикрыть Харьков многошалонированной системой противовоздушной обороны. А для этого надо линию фронта отодвинуть. Еще раз повторюсь: километров 70 это уже Белгород. А Поэтому вот такого рода мероприятия только могут прикрыть Харьков и мирных граждан от массированных атак. Хотя полностью на 100% проблему, конечно, убрать невозможно, так как Харьков находится недалеко. Ну, на, на от лінії границі Росії. Також от інформація знову ж таки від Інституту вивчення війни про те, що росіяни просунулися на захід, північний захід і захід. І на захід від Бахмута, і е, певних підтверджених якихось змін там серйозних ліній фронту немає. Проте є ось такі от незначні просування. Як ви загалом розцінюєте ситуацію е, в районі е, на Авдіївському напрямку, зокрема в районі Кринок, також тому, що е, бачимо, які злочини чинять росіяни, зокрема і з нашими військовополоненими. В районе Часовьяра это там две такие точки есть. Это Ивановская и Богдановка. Вот у нас там пока есть проблемы. Достаточного количества боеприпасов пока все-таки нет. В районе Часовьяра ждем. Скорее всего, сейчас приняты меры будут, будут приняты меры по увеличению количества боеприпасов, выравниванию линии фронта, там, то есть удержанию расползания российских войск, движения их на Часовьяр. Потерять Часовьяр нельзя – Дело в том, что придется потом э, катиться до, э, до Константиновки, Дружковки, Краматорска и Славянска. Там линия обороны уже основная, кондовая, вторая. Но, значит, эти четыре города, это сотни тысяч мирных э, жителей попадут под армейскую артиллерию российскую. Так вот, потому сейчас надо удерживать. Так же самое, как и, в принципе, надо было удерживать уже Авдеевку. Не смогли, в недостаточное количество боеприпасов. Вот, вот эти два направления в ближайшие несколько месяцев будут, останутся горячими. Движение, то есть бахмутское направление на Часовьяр и донецкое направление будут пытаться двигаться из-под Авдеевки, россияне из-под Маринки в сторону Курахова, Карловки и Очеретина. То есть попытаются километров на 15-20 еще отодвинуть линию фронта от Донецка. Два основных направления будут постоянно в, горячем, в горячей фазе, увеличиваясь или уменьшаясь давление в зависимости от количества войск российских, которые она может вывести на линию фронта. В район Крынок тоже очень тяжелый район. С одной стороны, для россиян это тяжелое направление, так как очень большая плечо поставки военной амуниции туда около полутысячи километров от Ростова, а с другой стороны, нам все-таки левый берег ⁇ это через... Через реку, и, и пока не будет принято решение о форсировании Днепра, о разворачивании статического, да хотя бы уровня оперативного плацдарма на левом берегу, россияне будут пытаться нас бросить в Днепр. Последнее время чуть они изменили тактику, малыми группами пытаются как-то просочиться, проникнуть в наши позиции, перехватывают наш, наши конвои, караваны если можно так сказать, переброску с правого на левый берег амуниции, эвакуацию раненых. То есть есть, есть эти, эти, эти проблемы, но по левому берегу их в принципе можно решить, увеличив там количество дронов, количество артиллерии по правому берегу, подтянув авиацию. Здесь вопрос, в принципе, не глобальный. А вот глобальные, конечно, ну, опять же, не в смысле глобальности как таковой, это именно исходя из это, от того расположения войск наших и российских, намного опаснее движение россиян в районе именно Донецка и Бахмута. То есть вот эти два направления, они останутся на несколько месяцев горячими. Ви заговорили про те, що боєприпасів все ж таки недостатньо. Проте Естонія напередодні заявила про те, що вона готова поставити Україні мільйон снарядів, знайшла ці боєприпаси. Необхідні знову ж таки кошти. І за оцінками Естонії, якщо взяти чеську ініціативу, де там від 800 до 1,5 мільйони нам обіцяють снарядів. То ми можемо отримати максимально до 2,5 мільйонів боєприпасів. Ось така кількість, як вона може змінити ситуацію на фронті? Це кількість буде достаточно для того, щоб в такому доволі таки в безпроблемному режимі одержувати лінію фронту. в режиме активной обороны. Для наступления этого может быть недостаточно, но для обороны в этом году точно хватит. Вопрос именно поставок, механизма поставок и, вот здесь вы правильно сказали, финансирование, но это, скорее всего, основной вопрос. Это все-таки миллиарды долларов. Один снаряд стоит в районе 5000 долларов в зависимости от калибра. Потому, исходя из цены снаряда и их количества, то, естественно, видно, это несколько миллиардов долларов. Это, допустим, на 800 тысяч тех снарядов, которые нашел Петр Павел, большое спасибо чехам, собирается уже финансовая коалиция. То есть это можно эту цифру сказать, что она практически у нас уже будет в течение там, нескольких месяцев пойдет уже и к концу апреля, мая, июня, и их, в принципе, хватит для того, чтобы квартал продержаться. А вот дальше, допустим, 700 тысяч, которые Петр Павел нашел, и тот же миллион, на который, в принципе, можно рассчитывать, страны Балтии нам могут организовать. На эти, на эти цифры нужно еще финансирование, потому что придется работать с нашими партнерами, для того чтобы создать или еще одну коалицию по, по закупке либо раз развернуть и увеличить финансирование на предыдущую то есть это основной скорее всего я так думаю именно финансовый основной сейчас камень преткновения. Ви знаєте, у, в той же час ми чекаємо на F-16, і от е, сьогодні е, Греція заявила про те, що можуть нам е, надати ще додаткові 30 F-16, Проте це ті машини, які вже використали 60% свого потенціалу. Наскільки ці машини є робочими, як, і що означає, коли у винищувача залишається 40% потужності? Даже если 10% остается, это истребитель, который, который, может полностью выполнять свои боевые задачи. Потому 60% это чуть больше половины, значит, это истребители, которые еще как минимум 10-15 лет могут полетать и помочь в выполнении боевых задач. Примерно такое состояние. Это имеется в виду так называемый летный ресурс, по некоторым э, агрегатам, узлам и агрегатам самолета. Потому не проблема абсолютно. Это, можно сказать, чуть ли не новые самолеты, которые, тем более, там часть из них прошла модернизацию. 32 борта – это, ну, можно сказать, почти полноценная бригада. В эскадрилье 12 самолетов, 2 эскадрили 24 самолета, то есть полноценная двухэскадрильная бригада, плюс э, еще несколько самолетов либо для э, командного звена – то есть для выполнения задач комбригом, замкомбрига, начальником штаба, еще одним замом, четыре, то есть и в районе двух-четырех спарок самолетов. То есть, в принципе, если эти 32 самолета нам попадут, можно считать, что у нас одна полноценная бригада есть. Это одно направление. Плюс у греки будут также продавать или передавать миражи, там 24 миража, это две эскадрильи. В принципе, тоже неплохие машины, и если у нас в ближайшие несколько лет не будет уверенности в том, что мы доберем 200 F-16, а нам надо 200 самолетов для того, чтобы перевооружить наши воздушные силы, хотелось бы, чтобы они стали военно-воздушными наконец-то то две эскадрильи «Миражей» можно использовать в той же, допустим, морской, как морскую авиацию в военно-морских военно силах. Здесь вот как раз две эскадрильи, бригада, в принципе, тоже можно считать как бригаду, две эскадрильи морской авиации на «Миражах». Они в основном подготовлены к выполнению боевых задач по, на, по наземным целям и по надводным, потому что было бы тоже неплохо, но еще раз повторюсь, если понимать, что у нас мы не точно не получим F-16. Если будем видеть две сотни самолетов F-16, оптимальный вариант все наши воздушные силы ударные такого уровня комплектовать из одного типа самолета. Якщо говорити про те, що до цих F-16, а їх загалом, ну принаймні з обіцяного, це 90 літаків. Нині може бути, якщо до них ще додадуться там 25 п'ять петріотів, про які говорив президент України, і які нині активно шукає Німеччина по всьому світу, чи можемо говорити про те, що небо України буде закрите? Ну, якщо ставить собі таку задачу закрить неба, то може бути і хватити половини. одной и другой другого, других компонентов. А нам надо не только такую задачу ставить. Вот такую задачу себе ставит как раз командующий воздушными силами, потому что это все ПВОшники. И у них задача закрыть небо. А истребитель — это оружие нападения, механизм, система нападения. Здесь вопрос, надо менять психоматрицу восприятия применения самолета. F-16, он нужен для выполнения задач завоевания превосходства в воздухе над территорией противника, над территорией. То есть это наступательное оружие, это значит, а это не, это не, не только защита, это еще уничтожение ПВО противника, уничтожение самолетов противника и подготовка к операциям ударов с воздуха самолетами, теми же в 16 только в качестве бомбардировщиков, штурмовиков, то есть наземных операций с воздуха поддержки, уничтожение, уничтожение противника на земле. Это наступательные моменты, в них не разбирается ПВО. Потому все воспринимают F-16 для задачи прикрытия неба, а он должен наступать, он должен бороться. Это, это все-таки оружие уничтожения противника в любой точке до боевого радиуса самолета. Боевой радиус F-16 без подвесных топливных баков 500 километров, то есть на глубину в 500, с ПТБ в два раза, то есть с подвесными топливными в два раза больше. Но еще раз повторюсь, видение таких, таких процессов может быть только у истребителя, то есть это надо ставить командующим летчиков, которые выполняли задачи именно на истребителях. Ви знаєте, ось говоримо саме про захист, тому що е, Сполучені Штати минулого року, коли, коли була домовленість про передачу F-16, говорили саме про те, що е, бити цими літаками по території Росії е, не можна. Тобто умова була, що саме працює українські пілоти мають працювати лише на нашій території, тобто кордону 91-го року. Вот эта проблема большая. Тут даже для того, и уже не говоря о наступательных каких-то механизмах, а даже для обороны, для защиты неба, использовать самолеты только над нашей территорией невыгодно. Нам надо сбивать ракеты российские, самолеты российские над их территорией. Если мы не будем этого делать, то они зайдут на нашу, и тогда будут сыпаться на головы на наших граждан даже сбитые ракеты. То есть если ракеты заходят на Харьков, и вы их сбиваете грубо не над Белгородом, а над Харьковом, так вот эти тонны взрывчатки, боеприпасов, то есть ракет и противоракет, не будут сыпаться на головы харьковчан. Так как мы видели, как это все сыпется в Киеве, в Киеве ну и так далее, там где сбивается. То есть в самолеты, самолеты F-16 и патриоты те же, с дальностями в 150 километров, их использовать надо над территорией противника. Надо не допускать захода ни самолетов, ни ракет, ни шахедов на нашу территорию. Уничтожать там, у них. И тогда мы обезопасим, выполним -то задачу прикрытия нашего неба. То есть в таком режиме. Потому что с нашими партнерами придется еще работать над этой темой. То есть понимать и показывать необходимость именно такого применения самолета. Пане Романе, я вам дуже дякую за нашу розмову. Роман Світан, военный эксперт, лючи инструктор, полковник запас української армії, був гостем цієї інформаційної години.